У нас опять коротенькая остановка, перекусить. Наши. Это нижний балкон, у нас там еще есть верхний балкон, оказывается. Вот, а там корабли. Это 9 утра, 19 минут. Все спят еще. Остановились тут. Красиво так. Озеро. А там осень. Мне сегодня 40. Братва. Красиво. Да, там поезд. Да, идем вниз. Вот это да. И наши люди тоже здесь есть. Что? Камни? Давай, кидай. Правильно, только ты промахнулся. Веронике в голову не попал. Ну... Получше с погодой. О, лодочки. Ну, тут у нас все так же. Алан. Да, сегодня нам получше с погодой. Вот мы идем на лодке кататься. Это у нас центр города. Это наша гостиница. Юлька. Короче, Юлю пригласили на кастинг «Матрица 5». Нео. Или нет, Тринити. Ты Тринити? Короче, вот наша яхта. Мы на ней поплывем. Медельин. Должно быть весело. Короче, я такого еще не видел. Короче, теплый яблочный сок. Очень вкусно. Вообще офигенно. Я и не знал, что так можно. А так можно. Сейчас будем выдвигаться. Там, походу, туалет. Здесь штурвал. Сейчас пойдем туда. Выдвигаемся. Интересно, сколько времени займет распустить парус. То есть вот Ньюпорт. Соленая вода. Все-таки Атлантический океан. Короче, он говорит, эта лодка снималась в фильме «Форест Гамп». Ну, как интересно, они все балконы, у них дом на берегу, а балконы как над водой. Сказали, сейчас будет быстро и ветрено. Сейчас разбирают корабль, эти паруса. Говорит, хочет быстро пойти. Это буёк у нас, где-то после него скорость можно набирать. Сейчас будем распускать паруса. Ну, погнали. Все, прошли. Все, тут ограничения скорости снимаются. И мы выходим. А вон тут мост. Готовы, погнали. Распускаем паруса. Оп.
голова сразу. Don't worry, you don't have the dog. Unless you're like 7'2". Вах. Алан, смотри, какой парус. Oh, there might be a little water in there, so heads up. I mean, Поднимаем второй, ускоряемся. Набираем обороты потихоньку. Вот этот мост, по которому мы ехали. А вот эта гостиница в аренду, все. 10 тысяч баксов, 10 спален за неделю. Цены такие, миллион, 2 миллиона. Да, вот мы пришвартовываемся. Такой Рубикон на злых колесах таких. Да, машинка. Вот еще раз наша гостиница сбоку. У нас балконы вот там, только в ту сторону. Это типа вообще центр. Мы в центре. Ух ты. У нас сейчас пик. У нас тут небольшие пробки даже. Очень много таких вот старых машин непонятных. Даже с правыми рулями есть. Такие тут домики. Нехилые со всех сторон причем. И так вот по всем улицам. Тут дворцы просто стоят какие-то, поместья у людей. Подъехали к океану. Вон там, а у него номера. Люди. Сейчас тут платный паркинг. Надо заплатить. А то мне в Лейк-Джордж все-таки влепили паркинг. Штраф за паркинг. Так, вот так вот положили. Машину закрыли. Все, есть. У меня, кстати, техосмотр просроченный с августа месяца. А на ЛС с марта. И до сих пор не получил штраф. Как-то странно. Это какие-то воды текут. Ручеек. Раз, два, прыгаем. Опа. И вот так вот по тропинке, и вот так вот вдоль. Тык-тык-тык-тык и пошли. Клифф Волк, вот это. Вдоль берега. Не, мы туда не пошли, короче. С детьми там опасно. Мы пошли простым путем. Идем себе, идем. И тут такой бум. Это теперь уже университет. Раньше это был чей-то домик жилой. Дети, идем. Мы все так ходим, я думаю, больше я дома снимать не буду, но тут бум! Бум! И они просто такой бум! Такой дом такой. Они вообще тут такой райончик не слабый. Жить вот так вот здесь, да? Кайф. Вид из окон у них хороший.
Шипард. Походу здесь поместье Шипартов. Не, дома больше снимать не буду. Обычные камни, но так красиво. Но это как порода какая-то. Многомиллионная. Вылезла из-под земли. Да, не, дома больше не снимают. Но это капец, поместье. У них просто такие ворота. Прикольно. Рисуют тут. И там дальше вон газиба какая-то. Офигеть. Вот это люди жили, да? И что? А тут скромненько. Еще одно поместье The Breakers. Мы туда уже идти не будем. Такие солидные ворота. Даже в то время вот такие камушки навозили, чтобы болота не было. Блин, о, люди жили, а? Даже фонари, да этот фонарь, наверное, стоит 1020. Да, круто. Ладно, я вот уже задрал этими домами. Ну тут, короче, просто все сплошь и рядом кишит этими дворцами. И с каждой стороны, и все без остановки просто. И там, и там, и там, и тут. Что они делают? Девочки, что вы делаете? Мы с Алланом не понимаем немножко. Короче, да, ребята, я еду вообще никогда не снимаю, но такое... Это одна порция. Целый лобстер. И все для меня. Дети уже поели, Вероника там... Ой, Юлечка салатик себе наминает. Эх, понеслась. Алан сутенер такой. Guys. Алан, там полиция, туда не надо, идем туда. Пошли обратно. Мафиози. Есть тут еще такая вещь непонятная. Один я, короче, курю. За все время я не видел ни одного курящего человека здесь. Я не понимаю, то ли тут вообще курить нигде нельзя, то ли тут никто не курит. Непонятно. Но здорово. Тут, короче, банда приехала с Нью-Хэмпшира. Нью-Хэмпстед. И у них на номере написано: «Живи свободно или умри». Это у них на всех номерах написано. Так, быстрый тур по квартире. 404. Пока никого нет. Значит, вот это тут комната. Тут шкафчик, столик. Это 2 дивана раскладных. Значит, там этот балкон, тут кухня. Это первый балкон. Вот он, огонь. Тут один туалет. Наверху еще второй. Идем наверх. Лестница. Темно. Надо свет включить было. У нас бардак. Тут шкаф. Тут еще один туалет с большой душевой. Привет. Второй балкон. Он поменьше, но повыше. Эх, красота. Вот такой вот номер. А то в прошлый раз говорили. Вот так видно. Даже номер не показал на озере. Вот такой вот номерок. Даже очень уютно. Все из дерева. Потолок деревянный. Все деревянное. Все древнее. Все, вот и третий день. Пришло время ехать домой. Сейчас 11 утра. Мы сейчас выписываемся из отеля и едем в город Провиденс, а потом обратно в Нью-Йорк.
Юлин стакан с яблочным соком наполнили. Все, мы собираемся. Чемоданы собрали. Детей собрали. Юля где-то там собирается. Вот эта церквушка с балкона снимал. Вот опять. Сколько сейчас? 12 часов дня. Сейчас идем завтракать туда. — 232 Спринг-стрит. А вот мы кому-то забрели во двор. Вот такой вот двор у них за домами. Тут все мангальщик, Toyota Tundra. Вот это у них сзади домов вот такой вот. Там улица. Счетчики. Да, еще одна архитектура тут как бы европейская. И машины в основном европейские. Короче, не американские. Американских машин тут реально мало. Toyota, Merin, Mini Cooper, Nissan там, Volvo, Prius. Вот, кстати, корветик. А там Dodge еще стоит. Такой корвет неплохой. И Dodge Minivan. И сразу же Volvo с Мерином. Mini Cooper. Реально Volvo тут ценят. Тут Volvo, опять Mini Cooper. Audi, Beamer, Toyota FG Cruiser. Тут Toyota, он Фордец вот стоит. Видите, как тут все тихо, красиво. RAV4, опять Volvo. Блин, я нигде не видел, сука, Volvo, как в этом городе. Hyundai. О, джип. О, еще один джип. О, патриоты. Семья на джипах. Хэллоуин, да. Да, ладно. Мы с Аланом пришлись прогуляться, пока девочки в очереди стоят на завтрак. Бимер и Фордик. Гел и Hyundai. Бимер. Это Corolla. Видите, многие штаты ездят без переднего номера. Им он не нужен. Тут субарик такой. С фаркопом таким. Тебе жарко? Ну ты потому что бегаешь. О, Юля уже тачку себе намутила. А вот мы приехали в город Провиденс. Вот написано Rhode Island. Айленд — это остров. У них тут лавочки даже пронумерованы. Провиденс — публичный парк. Ну, косяк курит чувак. Нормально. Как-то в этом городе пересекаются 3 реки. Тут даже гондолы плавают. Это... Обратите внимание, как вода поднимается, когда тут, видать, дожди сильные. На 1-2 метра как минимум. О, парочка. Красивый тут даунтаун. Мы, правда, прошли всего 10 метров. Это госпиталь. Rhode Island госпиталь. Такие старые красивые сооружения. Этот город был основан, по-моему, в 1629 году или там плюс-минус 20 лет. О, их местная полиция. Вот это какое-то здание красивое. Юля говорит, State House, парламент, что ли? Красиво. Короче, это все
Мрамор, он так светится. Близко, я сейчас поближе сниму. Но смотрится. Именно ступеньки мраморные. Дальше я не знаю, наверное, нет. Но... И оно там все дальше такое же. Да, сколько мрамора. Это все. А мне же уже интересно. Это... Ну, это точно. Походу тоже. Да. Вау. Он, правда, не так обработан, как который вот этот. Но офигеть можно. Сколько мрамора-то, а? Да, молодец. Guys. «95-я дорога», это нам, короче, 200 миль, 4 часа по одной только дороге. 95-я дорога Interstate, известная дорога по всей Америке. Ну все, ребят, спасибо за просмотр, пока.